Всем привет, друзья! Сегодня готовлю марокканский традиционный суп харира. Это блюдо готовят в течение всего года. Особенно популярен во время Рамадана. У каждой хозяйки свой вариант приготовления. Я хочу показать классический, основанный на базовых ингредиентах. Для супа понадобится килограмм говядины. У меня здесь 800 грамм говядины и 200 грамм телятины. Мясо нужно будет порезать. Нарезаю вот на такие кубики. Если вы по каким-то причинам не кушаете мясо, к примеру, вегетарианцы, значит приготовьте просто на основе бобовых. Получается тоже невероятно вкусно, полезно, суп насыщает. Я пару раз готовила тоже без мяса. Суп буду готовить в толстостенной антипригарной кастрюле. В кастрюлю отправляю небольшое количество топленого сливочного масла. В раскаленное масло закладываю мясо. Пока обжаривается мясо, подготовим другие составляющие. 400 грамм помидор нарезаю кольцами. Если помидоры толстокожие, рекомендую снять изначально кожицу. Нарезаю сельдерей. В этом супе используют не только стебли, но и зелень. Лук-шалот в количестве 5 головок нарезаю кубиком. Можно использовать также красный лук или репчатый. Два стручка перца чили. Имбирь. Зелень петрушки и кинзы. Для супа понадобится также сок крупного лимона, чечевица 150 грамм зеленой и 50 оранжевой, горох нут, я его замочила заранее на несколько часов, – 60 грамм риса.
В обжаренное мясо добавляю лук-шалот. Обжариваю до золотистости лука. Высыпаю нут. Обжаренный нут в этом супе дает особую изюминку. Он придает такой приятный ореховый вкус. Я рекомендую нут замачивать на ночь в холодной воде. Если у вас нет времени заниматься горохом, тогда можете купить просто консервированный. Но консервированный горох уже тогда нужно будет добавлять с чечевицей, потому что он не требует долгой тепловой обработки. Обжаривала около 5 минут. Теперь добавляю сельдерей. Перец чили и имбирь. Тушу до мягкости гороха и овощей. Как только горох нут стал мягкий, добавляю столовую ложку томатной пасты. И сейчас вот обжариваю до тех пор, пока не запахнет жареными томатами. Сюда же всыпаю столовую ложку коричневого сахара. И все обжариваем. Томат обжарился, добавляю свежие помидоры. Высыпаю зелень петрушки и кинзы. Добавляю 500 грамм мякоти помидор. Помидорки консервированные, измельченные. Высыпаю чечевицу. «60 грамм риса. Накрываю крышкой, довожу до кипения и потом ставлю на умеренную температуру и готовлю до готовности чечевицы и риса. Приготовленный суп заправлю набором специй. Здесь у меня черный перец, зира, корица, кориандр, куркума, красная сладкая паприка. Сделаем заправку для супа. Заправка будет на основе лимонного сока, обжаренной на сухой сковородке муки, здесь столовая ложка. Добавляю небольшое количество воды. Все хорошо перемешиваю. Тонкой струйкой наливаю в суп. Перемешиваем.
Если вам нравятся жидкие супы, можете добавить побольше воды. Я люблю густые, наваристые. Довожу до кипения. Суп закипел, по вкусу солю. Отключаю плиту, заправляю эмеретинским шафраном. Поливаю небольшим количеством оливкового масла. Супу нужно будет дать настояться в течение получаса. Суп харира получился яркий, красочный. К супу рекомендую подавать отварные яйца, домашний хлеб. Суп невероятно вкусный, сытный, ароматный. Непременно попробуйте, приготовите вы. На сегодня все. Всем пока и до следующих встреч в новом видео.